take the blame. Who knows the way we let it stay? Torn down to celebrate it. All out, I'd replicate your pain. Climb down, if only for its ease. Любовь моя, мне никогда не хватит слов, чтобы рассказать о глубине своих чувств к тебе, но я попробую выразить хотя бы 1%. Сегодня самый важный день и самый счастливый день моей жизни. Предыдущий был, когда почти год назад ты сказала мне «да». Мы выбрали друг друга, пройдя вместе трудности, на которые многие не решаются. Я видел, как мы смотрим в одну сторону, как мы оба были готовы жертвовать важными вещами ради жизни, которую мы можем построить вместе, ради нашей любви. Впереди новая жизнь. Она будет полна смеха и слез, грусти и радости, трудностей и побед, иногда обыденности, но нет сомнений яркости. И во всем этом калейдоскопе ты всегда сможешь рассчитывать на меня. Я обещаю быть для тебя маяком, когда тебе это нужно, и следовать за тобой, когда для тебя это важно. Я обещаю быть честным с тобой и всегда быть готовым к твоей честности. Я обещаю всегда держать слово перед тобой и доверять тебе даже в самых непростых решениях. Я обещаю учиться смотреть на мир твоими глазами, учиться думать, как ты, учиться понимать тебя с каждым днем все больше. Я обещаю быть твоим и всегда показывать, что ты моя. И при этом оставаться свободным человеком и никогда и ни в чем не пытаться ограничить твою свободу. Я обещаю ценить каждую общую минуту. И знай, что как бы много их ни было, для меня их всегда будет слишком мало. Я обещаю, что наша с тобой семья, которая рождается сегодня, станет самой большой ценностью для меня отныне и навсегда. Надя, я люблю тебя. Даня, я стою здесь, и я не могу поверить своему счастью. И не могу поверить, что все мои мечты сбываются. Оказалось, что мистер Дарси — это не просто реально существующий человек, но он сейчас стоит передо мной и выбирает меня своей женой. Каждый день, что я провожу рядом с тобой, реальностью становится то, что раньше казалось совершенно невозможным, и это все благодаря тебе. Жизнь сложилась так, что уже полтора года мы строим наше будущее почти с самого нуля. Это ужасно длинный и витиеватый путь, и неизвестно, что там дальше за поворотом. Мы часто выбираем непроторенные дорожки, и за эту смелость я нас обожаю. И вот сейчас нам открывается совершенно новая глава. Я знаю, что впереди нас ждет еще много взлетов и падений по дороге.
И разделить их я хочу только с тобой. Я восхищаюсь твоей силой духа и одновременно широтой твоей души и открытости. Ты всегда успокаиваешь меня, даже если тебе самому страшно. Ты всегда укрываешь меня, даже если тебе самому нечем укрыться. Ты всегда заботишься обо мне, даже когда сам устал. Удивительно, как один человек может излучать столько любви. И я обещаю тебе сделать все, чтобы также окружить тебя любовью и исцелить самые дальние уголки твоей души, как ты исцеляешь меня. Я обещаю тебе, что буду возделывать наш общий сад со всей любовью и бережностью. Я обещаю тебе, что каждый день буду любить тебя сильнее, чем предыдущий. И я обещаю, что наш общий дом всегда будет для тебя местом силы, тепла и поддержки. Я люблю тебя. Я люблю тебя. We'll be right back.